1 сентября начинается новый учебный год. Здравствуйте, родители и ученики школы номер два. Совсем недавно, 25 мая, просвенил последний звонок. И вот сегодня настало время первого звонка он целый год не скажет вам пока. Он на урок вас позовет и просвенит на перемену. Вечно в школе он живет, и знаю, нет ему замены. Звонок последний всех недавно провожал. Сегодня первый школьников встречает. Ах, если б знали, как он летом ждал, тревожился. Детей он обожает, и всех детей по именам он знает. Для одиннадцатиклассников прозвенит последний первый звонок, а вот для первоклассников он самый первый, первый звонок. Над страной заливаются звонки, утром в школу вновь идут ученики класс веселый, возвращаемся к друзьям. Здравствуй, школа, расставаться нам нельзя. Будем петь, будем жить, будем жизнь любить. И Украину под солнцем цветущую не забудем никогда наши школьные года и звонки на уроки зовущие. И опять начнется все сначала. В школе от звонка и до звонка снова от сентябрьского причала понесет нас школьная река. С трепетным волнением мы встречаем первое родное сентября. В школьный год отчет вновь начинает, и фанфары в честь его звучат. Внимание, школа! Внимание, город! Внимание, весь наш народ! Волнующий праздник для всей нашей школы по нашей площадке идет. И мы приглашаем на радостный праздник в честь первого в жизни звонка вас, маленьких самых, взволнованных, может, слегка. Итак, под громкие аплодисменты, сопровождение классоводов и самых старших учеников, выпускников 2015 года, мы приглашаем к нам. Первый А-класс. Классный руководитель – Великая Татьяна Ивановна. Юные, смелые, ловкие, умелые. Уже легко читают и все на свете знают. А также 11 А-класс. Рост Оксана Витальевна. Встречаем первый Беклас, классный руководитель и сюрка Мариса Николаевна. Они наши столики, отец и шолики, в вортзалах и бассейны. и встретишь с школа Смирно. Равнение на государственный флаг Украины. В нашем сегодняшнем празднике присутствуют гости. Управляющая делами секретарь Пятихатского исполкома Никитина Лариса Сергеевна. Представители всеукраинского аграрного объединения ЗАСТУП. Пономаренко Людмила Ивановна, Овчаренко Вера Антоновна, Лущукевич Татьяна. Слово предоставляется управляющей делами Пятихатского исполкома Никитиной Ларисе Сергеевне. Шановки в Учні, батьки сьогодні наша держава, наш край, наше місто зустрічають День знань, справжнє всенародне свято мудрості, доброти, і людяності. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто не легкої дороги, дороги до знань, до нових звершень, особливим і безперечно визначальним у житті. Він стане для милих першачків, які, тримаючись за батьківські руки, вперше ступлять на незвіданий і цікавий шлях. Не менш важливим він буде для одинадцятикласників, яким доведеться обирати професію чи випускників середніх спеціальних та вищих навчальних закладів, які будуть втілювати отримані знаття в реальному житті. Переконана я, що ваші здібності і наполегливість стануть запорукою визначних успіхів дорослому житті. Найщиріші слова подяки вчителям, які щедро діляться своїми знаннями, кликають справжніх патріотів нашої держави. Ваша мудрість, великодушність залишається з вихованцями на все життя. У цей день всім учням і вчителям бажаю міцного здоров'я, терплячості, а головне щирого прагнення до нових знань. Нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній, і всі ваші бажання стануть реальністю. Зі святом вас, дорогі друзі, вам! Слово предоставляється представителю Всеукраїнського аграрного об'єднання заступ Пономаренко Людмиля Івановні. Шановні батьки, вчителі, випускники, майбутні учні, наші першачки, всеукраїнське об'єднання «Заступ» застудовляє вас з початком навчального року. Бажаємо вам міцного здоров'я, учням, успіхів, навчанні, вчителям терпіння, наснаги. І мирно, чисто неба на землі. Сьогодні ми хочемо поздоровити наших пашачків, які прийшли перший клас, переступивши перший поріг цієї рідної школи. Бажаємо їм добре навчатися і щасливої дороги. А також, ребята, давайте поаплодуємо ветеранам педагогічного труда. Сегодня, в этот день веселый, знакомим всех мы с нашей школой. Начинаем мы знакомство с одного простого слова. Это слово всем известно и звучит оно «Директор». Слово предоставляется директору школы Буряку Игорю Владимировичу. Позвольте приветствовать вас, наших учеников, батьков, учителей с початком учебного года. Цей учебный год припадает На період нашої країни, але я вірю, що ми вистоїмо, що ми переможемо. І наш навчальний рік закінчиться в мирі і злагоді. Ще раз бажаю всім щастя, здоров'я. Слава Україні! кого-то самый, самый первый, и они волнуются вдвойне. Слово предоставляется первоклассник. Открыты двери в детский сад. Он малышам сегодня рад. Но мы уже не малыши. Учиться в школу мы пришли. Здравствуй, школа, школа, здравствуй. Наконец мы подросли. Уверяем, не напрасно к вам учиться мы пришли. Здравствуй, дорогая школа, открывай пошире дверь. Мы пришли, народ веселый и талантливый, поверь. Целый год мне школа снилась, и не мог дождаться я, как сажу в пот, в Все, все книжки и в буфет сажу, друзья. Я тоже в школу собиралась, подбирала все, Подбирала все наряд, только видно на зря старалась, моде форма, говорят. Кто сегодня рано сам быстро в школу прибежал? Ну, конечно, это я и за мной моя семья. Мама, папа, дед и брат на линейке в ряд стоят. Словно тянут они репку, они в школу ведут дед. Папа выстил мне туфли и костюм погладил дед. Должен я, как первоклассник, быть до голочки одет. Удивлялась утро, мама, как... Удивлялась утром мама, когда я вылазти успел. Я сегодня взрослый школьник, а был вчера малыш пострел. Вздыхает папа, не готовы Мама пьет лавокардин, как будто им сегодня в школу. Первый раз идти самим. Попрощалась с куклой дома. Я пошла учиться в школу. В школе некогда играть. Здесь книжки буду я читать. Игрушки отданы сестричке. У Барби новая хозяйка. Учу я букваря странички, чтоб стать отличницей все знайкой. Я наметил бизнес-плане путь учеба 11 лет. Второй путь побольше сной. Третий путь сходить в буфет. В школе учатся всему. Счету, грамоте, письму. Мы узнаем здесь немало. Школа – это лишь начало. Книжки будут у всех нас, толстые, толстая. Прочитаем, будем знать все, что знают взрослые. В этот день мы с тобой двойком объявляем бой. Будут дневника стоять 10-12, но не 5. Сколько радостных, веселых лиц повсюду посмотри. Лично мне директор школы улыбнулся раза-три. Я сегодня первоклассник, это самый лучший праздник. В школе буду я учиться, мама будет мы гордиться. Только что все о себе, мы пару слов скажу о нас. С нами дружба не проблемы, приходите в первый класс. Так что школа, не волнуйся, мы твои ученики, знали для нас найдутся за все школьные единки. Мы обещаем не лениться, без опозданий приходить, старательно всему учиться и школьную семью любить. Слово представляється первой учительнице Кішенка Лариса Ніколаєвні. Сьогодні у цей хвиля урочистий свято. Я раду вітаю. Я радо вітаю всіх новачків, першокласників, які прийшли до нас у дружбу шкільну сім'ю. Перший клас сьогодні вам. Відкриває двері. Порадуйте, тати маму. Будьте мудрі, чимні. Поважайте вчителів, майте добрих друзів. На 12 завжди вчіться, а двійки не майте. Ласкаво просимо вас до країни знань. Вітаю вас з початком вашого шкільного шляху. Щастиво! дорогие одиннадцатиклассники, для вас и грустный, и веселый всеобщий праздник, знаний день. Ведь с ним сегодня настает и ваш последний школьный год. От нас и всех учителей вам пожелания. Смелей дорогой трудную идите, свое призвание найдите. Слово предоставляется классному руководителю 11 А класса Дрозд Оксане Витальевне. Шановні присутні, усіх вітаю з Днем Знань. Цей день для когось просто початок наступного навчального року. Для когось це початок подорожі по країні знань. А для когось це останній рік навчання. Любі мої одинадцятикласники, Ви найстарші на цій лінійці і на вас уся відповідальність покладається у цьому році. Я вам бажаю. Щоб коли ви долали цю останню перешкоду на шляху до дорослого самостійного життя, ви ніколи не розминалися з такими поняттями, як честь і совість, гідність і гордість, щоб ви ніколи не ставали на коліна, щоб ви завжди приходили на допомогу один одному, і щоб ви не соромилися попросити допомоги у іншого. Счастья вам, здоровья, наснаги, нам усим, миру, спокою и злагоды. Дорогие малыши, ставьте ушки на макушки. Сейчас к вам обратятся корифеи всех школьных наук, мастера контрольных и сочинений, профессоры по сдаче зачетов и экзаменов, изобретатели новейших видов шпаргалок и самые старшие ученики школы, одиннадцатиклассники. Приглашаем на сцену 11 классников. Вот уже не годы, а недели. Нам осталось месяц здесь пробыть. Как же мы, ребята, повзрослели? Как же мы без школы будем жить? Для нас, выпускников, день первого звонка, последний в нашей школьной жизни. Не больно броситься слеза. Мы к родной школе так привыкли. Как учебник мы гадали стаем, то листва кружит, то белый снег. Вот уже на смену нам шагает маленький, но смелый человек. За горизонтом, за неведомые границы, году грядущим явится для нас прекрасные книги чудные страницы. И книга это 11 класс. В школе мы обязаны многим. Нас учили трудиться и быть впереди. Вам желаем той же дороги. Первоклассник, смелее иди. Милые первоклассники, сегодня у вас самый радостный день в вашей жизни. Сегодня вы пришли к нам маленькими девочками и мальчиками, но уже буквально через несколько минут вы станете учениками нашей школы. И мы, как самые старшие ученики, хотим вам дать несколько советов. Мы немного старше вас и горим желанием донести до вас наказ и наши пожелания. Грызть науку на потом вы не оставляйте. Потом бывает суп с котом, побольше вы читайте. Будьте вежливы со всеми, старшим не грубите, всех быстрее на перемену, чаться не спешите. И запомнить все вам надо, силы ум важнее, вера, дружба, вот что свято, с ним и вы сильнее. В добрый путь, в добрый час, ребятишки, самый светлый, удачливый час, пусть из каждой прочитанной книжки ждется ясное солнце на вас. И разрешите нам сейчас, по праву старших в школе, вручить сюрприз для вас. А сейчас, дорогие одиннадцатиклассники, вручите, пожалуйста, первоклассникам свои памятные подарки. наши учителя, поздравить ныне вас хотим. Не будьте к нам сегодня строги, мы от волнения горим. Мы, шумных школьников Батага, сердца вам дарим и цветы. чтобы нас учить, нужна отвага. Задачи, ой, как нелегки. свечое знаний, вы горите, неся нам их глубинный свет. От нас лишь одного хотите, чтоб стали мы мудрей в ответ. Путевку в жизнь всем нам даете, даря лишь ласку, да любовь. Себя до крошки отдаете, во имя знаний вновь и вновь. Тысячу думок на один урок, Тысячу книжок, скоро уже звенок. Мы разом весь час, друзья, ризный класс, Знает кожен с нас. Це найкращий час, у цікавий світ, кличе на зоря, навчання. Дякую тобі на коло, Ти і другий дім, ти друзі було. Вали ми будучи дітьми, загадковий світ і думок полі, Швидко плине час зошити книжки. звонок, добрый путь, добрый час. Школа родная, встречай каждый свой класс. Право дать первый звонок предоставляется Негоде Марине, 11 А класс, и Костяцкой Ире, 1 Б класс. А также Поли Валерий, 11 Б класс, и Трофименко Александре, 1 Б класс. этот радостный миг, моргнуть не успели, как он нас настиг. Здесь в школе ты встретил заботу, тепло и уют. Здесь добрые люди и сказки живут. Путь, ребята, будущее, здравствуй. Знаний мир открыт перед тобой. Этот мир чудесный и прекрасный, связан навсегда с твоей судьбой. Пусть откроются тебе дороги и тропинки школьные пускай. Будут и удачи, и тревоги. Этот мир открытый. Ты! Дерзай! Знания помогут воплотиться всем желаниям и всем мечтам. Вам желаем целый год трудиться, хороших знаний пожелаем вам. До свидания, до свидания. Приходите в царство знания! И по давней традиции первоклассников провожает в страну знаний одиннадцатый класс. Что ж, в добрый час и в добрый путь. Улыбку, школьник, не забудь. На школа страну знаний приглашает, а год учебный счет свой начинает. Успехов вам, ребята! В добрый путь!